Привет, Димаси! Мой посох. Когда хочу, тогда и кручу. Пора заканчивать бой. Тени нужно сжечь. Свет — источник храбрости. Это мой выбор. За добро и справедливость. Всегда помни, кто ты. Нужно сосредоточиться, но мне так весело. Путеводная звезда в бою. Надеюсь, тебе нравится радуга. Одного из нас любопытство погубит. Если ты ненавидишь магию, ты живешь в бесцветном мире. Подсветим врага. Это меня ты называешь леди? Свет погас. Димасия должна служить примером во всем. Солнце светит очень ярко. Врагам нашим будет жарко. Вместе за Димасию! Я слишком долго скрывала свой свет. Что такое двойная радуга? Ну, с точки зрения банальной эрудиции, каждый индивидуум способен понять, что двойная радуга представляет собой оптическое явление преломления. Так понятно? Наконец-то я поняла, где нужно смеяться. Тебе полегчает, если я извинюсь? Свет всегда с тобой. Даже сейчас. У нас получится! Не вешать нос! Освещаю путь! В бой с открытым забралом! Этот мир видел слишком много тьмы. От улыбки станет всем светлей. Дом там, где есть искра. Ух ты! Я здесь впервые! Давай сиять вместе! Куда бы я ни пошла, свет следует за мной. Я способна на большее. Я хочу увидеть все чудеса этого мира. Нет у меня темных секретов. У меня только светлые. Мечтать не вредно. Лучшая тактика — никогда не сдаваться. Вы знаете, солнце, оно ведь никогда не гаснет. Все мы сияем, как бриллианты. Поражение дает шанс засиять еще ярче. Ха! Обездвиживающий свет! Поймала! Стоять! Я не бросаю друзей! Я защищу друзей! Тени прочь! Воссияй! Нам стоило бы подружиться. Я не права? Привет, вижу у тебя необъяснимое желание убить меня. Что ж, рада знакомству. Чего хмуришься? Я бы тоже лучше со статуей поболтала. Нас всех так интересует настоящая Димасия, что мы забываем о ее будущем. Я верю не только в Димасию. Я верю в тебя. С моей магией и твоей антимагией нас ничто не остановит. Геройство — это у нас семейное. Талия, не бойся. Ты обвиняешься в непонимании. Это что, свидание? Мы же с тобой ни разу не разговаривали. Эй, Соня, ты сражаться будешь или как? Семейные разборки? Как интересно! Я страж короны, но корона на вас. Вы щит света, но управляю светом я. Метафорически, ваше величество. Тили-тили-тесто. Гарен и Катарина — жених и невеста. Ты призвала солнце на битву со светом. Ну, наверное, это хороший выбор. Уверена, твоя жена простила тебя за то, что ты позволил жестокому порождению тьмы утащить ее душу. Привет, Веллар! Не понимаю я эти руны. Неужели заклинание так трудно запомнить? Сона, я твой самый большой поклонник. Я даже знаю, что такое Этуаль. Получается, я предельщица света? А кем ты хочешь стать, когда вырастешь? Мне кажется, тебе не хватает обнимашек. Не возражаешь, если я зажму нос? Граница между Димасией и Ноксусом всего лишь линия на карте. Тебе приходилось бросаться в бой с криком «Ноксус»? Нет? Жаль. Знаешь, а ведь тени без света не бывают. Я все расскажу Гарену! А-а-а!